опять кто-то как следует полоснул когтями. Редкий зверь на это отважится. Вон оно в чем дело. Себя не пожалела, а его спасла. Что ж мне теперь делать с этим беднягой? Ведь пропадет без матери. Пропадет. Ну ладно, ладно. Привыкай. Вместе жить будем. Ну, успокойся, успокойся. Thank you.
Бесноваты подружились. Ты знаешь, как горцы близкого друга называют? Кунак. Вот мы его и назовем. Кунак. Ну-ка, нравится тебе это имя? Ну вот. Прошло немного времени, а Кунак уже хорошо освоился со своим новым домом. Меня очень радовала его дружба с собакой. Она многому могла научить рысенка. Орлуша, иди сюда. Орлуша проголодался. Тайга, ко мне. Вот. Ну, а ты чего лежишь? Сюда. Так. Ну, прыгай.
Ну еще. Возьми веревку. Держись. Молодец. Хорошо. Веревку. Рейга. Здесь. А теперь ты, Кунак, взять. Не понимаю. Хватит. Бегите за Машкой. Иди на место. Ну иди пей. Что сделал, душегуб? Отпусти! Пошел прочь! Пошел прочь!
Нечего за ним бегать. Это мы его распустили, да-да. И ты тоже. Срать захочет, вернется. Ах ты, бандит. Нашел с кем справиться. Душегуб. С ним как с человеком. Нет, тебе даром не пройдет. Погоди, вернешься домой. Я тебе покажу. Уж я с тобой расправлюсь, разбойник. Thank you.
Акунак, наверное, и думать забыл о своих грехах. Да и я пожалел, что погорячился, не пустил вслед за ним тайгу. А вдруг он и в самом деле не захочет вернуться? Ведь вокруг него сейчас родной дом, лес. Ну что ж, тайга, если до утра не вернется, придется пойти искать. Ходили мы долго, очень долго. Дело уже близилось к полдню. Однако все было напрасно.
Тебя угораздил так, глупенький дурачок. И смышленый мой. Как же так? Как-то незаметно пролетел год. Кунак стал совсем взрослым. Слух о нем прошел уже по всей области. Многие интересовались моим диковинным воспитанником. Однажды у нас побывали даже артисты цирка. Просили продать кунака. Золотые горы сулили. Даже подпалили меня. Странный народ. Разве друзей продают? А все-таки водочка меня попутала. Идите сюда. Жаль мне вашу рысь. Ее могла бы увидеть вся страна. Ей здесь хорошо. А ей здесь не плохо. Поймите же вы, это мой друг. Да. Он за меня в огонь и в воду. Нет, в огонь пойдет, а в воду никогда. Это же кошка. Верно, кошка. А за меня пойдет. Не пойдет. А я говорю, пойдет. Кошка в воду никогда не пойдет. Помоги, пожалуйста. Что это у тебя? Кирпичи, что ли? Соль.
Олени на Лысой горе, все камни вылезли. Давай подвезу. Вот спасибо. Пошли. А ну посторонись. Садись. Федя Гаврилов всегда помогал мне. Я знал его еще мальчишку. Он недавно вернулся из армии и стал нашим участковым. Мы с ним любили порыбачить, посидеть у костра, забраться куда-нибудь в самые глухие места заповедника. Давай, собирай. Пошли. Могут уйти за речку. Михаил, давай напрямик, а я наперерез.
За подобные шуточки стрелять буду. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Так уж прямо и стрелять. Но пошумели, и ладно. Будем считать это недоразумением. Эти ребята со мной. Но меня-то уж, надеюсь, вы знаете. Да я тут всех в районе знаю. Ну так что? Давно уж нет покоя от вашей компании. Ну, а ты бы помолчал. Я знаю, вы всегда сухим из воды выйдете. Ну и за нас не беспокойся. А тебе, Витенька, я уж годик обеспечу. И ты, Михалыч, поберегись. Не пугай меня. Ну а собаку-то за что? За что? Оставь ты могилу в покое. Иди лучше Машку пригоди. Ну, иди. Успокойся, ступай. Дали этому подлецу год. Отсидит он. Ну и что? Надо разрезать. Хорош, черт. Я думаю, его сотни три потянет. А где четыре? А ты знаешь, он чем-то на Михалыча похож. Кусай.
Ну, показывайте свой товар. Красив. А, великолепный экземпляр. Молодцы. И как вам удалось ее взять живым? Почитай, полгода охотились. 1000 километров исходили. Мне нравится ему. Не привык к людям. Прибавить бы надо. В любом зоопарке к нам с почтением. Отдавай. Здравствуй, Михалыч. Здравствуй. Что-то тебя давно не было видно. В Николаевку ездил. Вот, так далеко. Знаешь, Михалыч, в город зооцирк приехал. Ну? По-моему, я там твоего кулака видел. Здравствуй, сынок. Узнаешь меня? Это я. Узнал. Узнал. Обрадовался. Здравствуй. Здравствуй, сынок. Теперь мы опять будем вместе. Увезу я тебя опять в наши края. Батя, ты что здесь делаешь? Ну-ка, отойди отсюда. В клетку нельзя подходить. Да это моя рысь. А это твоя рысь, отойди, говорят. Да моя. Что значит моя? Пьяный ты, что ли? Моя. Скоро в клетки будете залезать.
Где у вас директор помещается? Вон, пожалуйста, в том дальнем вагончике. Понимаете, я верю вам, конечно. Верю, что рысь ваша. Допускаю, что украли. Допускаю. Но пойдемте, я сейчас войду в клетку, и вы увидите, как он будет ласкаться ко мне. И этому верю. Но что я могу поделать? Ведь я за него деньги заплатил. Кто мне их вернет? Деньги. Денег у меня с собой нет. Но я вам их верну. Кое-что продам, часть займу. Только вы его сейчас со мной отпустите. Папаша. Верните 300 рублей и забирайте на здоровье. Я даже с вас за содержание не возьму. В общем, договорились. Поезжайте. Договорились. Я скоро вернусь. Спокойно. Спокойно, Кунак. Сиди и жди. Я вернусь. И будем опять вместе. Ты что-то легко оделся. Ничего. За перевалом уже снег. Ну, будь здоров. Ну, спасибо тебе, Федя, за все. Счастливо тебе. Да, долго я прособирался. Не так-то легко было собрать деньги. Да и приболел я малость. Как-то там мой Кунак. Небось, думает про меня. Он обещал, сказал, сиди и жди, а сам... Но дело обернулось еще хуже, чем я предполагал. Хозяюшка, а где же Сверинец-то здесь был? Уехали. Куда? Куда-то уехали.
Стоп, стоп, стоп! Разом, Лёш, я пошел. Давай скорее. Давай. Лёш, ну, иду, давай скорее, скорее. Иду. Thank you.
Привет, Михалыч. Здорово. Все промышляете? А тебе-то что? Да так. В общем, я вас предупредил. А ну пусти. Я тебя пущу. Что, Павел, что? Помогите!
веревку. Сейчас. Привязывай. Давай сюда. Держи. Говорил я, отольется тебе Витькина тюрьма. Вот оставим тебя здесь до весны, и будет все как в сказке. Останутся рожки да ножки, и помочь тебе некому. Молодец, Кунак. Теперь возьми веревку, возьми. Возьми, Кунак. Спокойно. Спокойно, сынок. Спасибо, Кунак. Бандиты, давай помогу. Что это с ним? Это тот, Кунака промахнулся. И вот жизнь наша снова наладилась. Я шел вслед за Кунаком и думал, что сейчас и у меня, и у него на сердце хорошо и спокойно. От близости дома, воли, чистого снега и, наверное, от того, что мы снова вместе.